Всем привет, с вами Скайфер. Сегодня мы будем поиграем в немного такое зашифрованное название игры Зик выживший. Зик это, я сейчас не знаю, как это переводится, но думаю, игра будет хорошая. Видел рекламу. Да, если видел рекламу, то все, игра крутая. Ладно, давайте сегодня у нас мини-обзор по этой игре и посмотрим, что она из этого представляет. Так, мы можем выбрать скин персонажа. Даже не знаю какого. Так, мне первый понравился. Такой простенький. Для новых игроков прохождение сюжетной линии, обучение выживанию. Давайте обычный режим. А в следующей серии, может быть, мы попробуем режим выживания, но может быть. Никто не гарантирует. Не, ну значит я. Мне даже что, как я тут запустился? Самолет? Или что это? Ничего не могу вспомнить. Напился. Мертвый коп. Это что? Нужно вернуться обратно. Это бита. Киньте направление атаки. Пустить ли сильные атаки? Нифига себе ниндзя. Наруто пересмотрел. Я понял. Так. Надо это разрубить. Что-то хрустнуло. Ну, естественно. Ой, сразу исчезло. Так реалистично. Так, а где вообще? Ё-моё. Ай. Вау. Пацан явно пересмотрел Наруто. Так. На. Тут их слишком много. Есть. Ниндзя. Убил сразу всех. Как клевая анимация. Не, ну по идее игра должна быть такая большая, обширная прям. Ну, сама по себе по объему она не очень такая и огромная, но должна быть интересная. Так, выращиваем деревню. Тексты для того, чтобы поднять настроение. Сохраняем. Да, кстати, немного сонно я снимаю. Сколько? 10 часов сейчас. Проснулся в 7 часов. Снимать видео надо же. Так, мы туда нажали. Что это у нас? Так, там выживший. А это что? Ну, что тут? Лом. Аптечка. Фигня какая-то. Еще какая-то фигня. Даже не знаю, что это. Хрип. Кто-нибудь помогите. Что случилось, ты в порядке, говорить. У человека в луже крови. Уйти, зачем вам лишние проблемы? Что вы случилось? Ученый не срочно помощь. Тут где-то должна быть аптечка рядом. Скорее. Я еще. Найти аптечку. Вместе этого самолета обнаружили уничтожен с одного учеными. Один из них еще жив. Просит вас принести ему аптечку. Так. Ну, аптечка у меня сейчас в инвентаре есть. Ты что, аптечку? Ну да. Все, ты способен угу. Как-то легко было вообще. Так, может тут еще чем-то завалялось? Нет. Они что, матрасы перевозили? Наверное, если не так выжили. Так, факел и топор. Угу. Что такое? А, это новый. Наверное, мы тоже вот матрасы перевозили, поэтому мы просто в полном здравии. Мы даже бегать умеем. У нас еда, у нас здоровье даже полное. Ну, матрасы перевозили. Что надо перевозить? Матрасы, конечно же. Так, это надо соединить. Угу. Плюс аптечку. А, это фамилия. Ладно. И топоры. Так.
Кстати, тут компас какой-то есть. Труда. Ладно. Это что? Плюс 10. Что это такое? Это лук? Или что? Лечебный цветок. Вот. Мы чисто собираем траву. Трава. И зачем нам это? Что за хлам? Окей. Допустим, что это нам надо. Спасибо, кажется, ничто не стало лучше. Ссылка матрасов. Наш отряд был отправлен на склад матрасов. Пойдем. Нашим ученым неженкам стало тяжело спать на полу. И вдруг бабах, кто-то нас атаковал. Атаковал, говоришь. Чем еще я могу помочь? Тут становится холодно, у меня, похоже, повреждена спина. Не мог бы ты развести костер? Уверен, что тут есть обломки дерева. Я попробую. Так, развести костер. Ну, у нас есть топор. Что? У нас есть топор. Можем ее как-нибудь экипировать? Вот. Так, ясно. Ну, вот у нас дерево. Думаю, просто немного дольше будет времени происходить. Бежать никак не может. Вот бег. Не бег. Ладно. Здесь дольше. Офигеть, тут дерево. Нереально много. Я видел в рафте, там чисто вырубаешь дерево и чисто, ну, там доски падают и все. Там кого-то видел. Нам не надо туда идти. Так. Ну, как во всех стандартных играх, мы вроде должны скрафтить костер. Так. Ладно. Крафт. Что нам скрафтить? Все. Печка. Изучить. Одежду. Блин, надо спросить у него. Мы не поняли, что где их искать. Выбор костер был разве лучше. Ладно. Я могу вообще так не помогать ему. Раскомандовался. Так. Использовать. Как использовать? Ой, сразу ночь наступила. Я не знаю, либо я тупой, либо как-то... Даже не знаю, как это развести его. Где вот факел? Факел, где у меня? Наш факел есть? Угу. Я не знаю. Изучить. Так. Что нам изучить нужно? Все. Вот костер. Я по-любому туплю. Всё. Но если я поставлю. Поставить. Слишком маленький. Ну, ё-моё. Мы уже 9 минут снимаем. Ну, эту фигню. Так. Значит. Я, кажется, понял, как развести костер. Надо... Вот только я не понял, как поставить. Кажется, что слышу. Так, ну... Нам дерево нужно. У нас есть же дерево. Эй, здорово. Слабый зомби. Видно слабый. По мне даже не бьют. Косые. Косые. Ай-яй. Это я косой. Я сейчас сдохну. Нет.
Ну, в играх сразу видно. Так, я что-то получил. Мясо зомби. Ясно. Так, строить костер, да. Дерево 5х. Так есть у меня дерево. Что происходит? Дерево. Так, строить. Значит, когда в инвентаре он не видел. Ясно. Сохраняем. Сохранять. Че я просто нет. Почему второй? Так, что я могу тут с ним сделать? Все дерево тратим. Не, ну, могу еще повырубать. Ученый повернулся на боку и уставился на вас. Ничего. Кажется, ты упомянул, что он сейчас в бункере. Я не могу тебя провести, но вот тебе координаты сообщи, где я. И да, вот мой револьвер, он тебе принесу. Мне. Ну, если тут зомби будет ходить, то он тоже пригодится. Ну ладно. У меня вообще бита есть. Так, место приземления. Стоп. Карта. Старт. Пять. Вроде там он должен быть. Это что такое? Вышка и... Это вышка. Тут сундук есть. Так, молоко, пластырь и... А, это отмычки. Понял, это не лом. Так. Это, знаете, как Майнкрафт первый раз. Еще вообще не знаю, что тут делать надо. Пиу-пиу. Да куда ты? Ё-моё. Ого. Бля. Какой звук был. Бля. На. Кто трещит пускай. Не, ну реально. Здесь тёпка и ягоды. Всего лишь 2. Так, так, так. Я вроде вижу. А, ну зачем? Так, а это волк. Пиу-пиу. У них не действует? Ай, лучше битой. Ай, господи, я реально на волк. Бежать. Ну, естественно, бежать надо. Так, мясо. Давайте добьем его. Один удар, он меня сейчас грохнет. Господи, и лаги. Бежать. Так, полный пипец сейчас произошел. Я чуть не сдох. Надо немного зомбарей спасаться. Так, далеко он, бункер. Слишком далеко. Вот он. Так, военный бункер. Угу. Здесь, по идее, нам надо будет пользоваться отмычками или нет. Привет, не знаю. Помню, стоит тот, кто нужен. Я могу зайти в бункер. Да. Нормально так сразу впускать незнакомцев. По идее, мы должны что-то там сделать им. Не, ну, впрочем, как во всех апокалипсисах или... Ну сразу так легко впустили. Это немного подозрительно даже. Так, что тут
это хранит будет подозрительно. То обменяемся. Рецепты продаешь? Здание есть. Мне сейчас здание не надо. Значит, потом. Иван. Русская игра, сразу видно. Может быть. Так, в лаборатории могут ходить только доверенные люди. Это кто? Мне некогда тебя развлекать. Ну ладно, пошел грустить. Так, мне сейчас хочется есть. Так, это кто? Давай какая-то. Иван, меняй его. Кто создавал эту игру? Есть что на обмен, есть ничку за 10 мясо зомби, пустую бутылку за 10 дерева, консерву за угля, рецепт отмычек, за 20 рыбок. Я придумал. Было бы хорошо, если реально магазин был бы. Так, жесткий лаги, хотя игра мало здесь. Тебе не стоит находиться в общении, перевернешь чего. Жарком помощь, живой зомби. Так, ну живой зомби, да. Не видно было, что... Здравствуй, ты то нам как раз нужен. Всем привет. Подождите, кто вы? Оставьте меня. Он заговорил по-другому. Ну ладно, друзья, мы ознакомились немного с этой игрой, и думаю, я немного так уже освоился здесь. И на сегодня серия заканчивается. Кто хочет, чтобы эта игра продолжалась на моем канале, чтобы я записывал по ней летсплей и прохождение, пишите в комментариях. Мне бы поесть. Вот как раз он хочет есть. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока.